Всем доброе морозное утречко. У нас малинка на кустиках все еще висит. Тут дождик у нас был всю ночь опять. В общем, мы собрались, едем в школу, в сад и на массажик. Тёпочка, смотри, что я тебе сорвала. Вкусняшечки. Дать, Миш, тебя? В школу, в сад отвели. Теперь идем на массаж. Никита психанул, сказал, я не буду эту шапку надевать, мне не холодно. Всем шапки выдала, а Никита отказался надевать, даже не взял ее. Капюшон натянул и все. Сашка, нам тепло, да? Мы вот такие вот тепленькие. А Никита вообще у нас психанул не из-за шапки. Он просто не хотел вставать в первую смену. И расстроился по этому поводу, и ботинки ему неудобные. Достал ботинки, мы же до этого в сандалиях ходили. Достал ботинки, неудобные ботинки, неудобная шапка, не хочу, не буду. В общем, он привык спать подольше, а сегодня рано его разбудили. Сходили, сделали мы массажик. Сашка в этот раз расплакался, раскричался. Мы уже раньше чуть приходим. У нас к 8 детям в школу и в садик. Ну, в садик можно и пораньше, попозже там. Не так принципиально. А Миша без 10:08 надо в школу приводить. А массаж у нас 8-10. Вот мы эти 10 минут сидим, и расплакался. Он не захотел ждать. Я уже зашла в комнату для кормления для мам. Там его покормила, он немножко успокоился, вышла, начали массаж делать, а он опять плачет, он спать хочет. В общем, сейчас уже уснет, мне кажется. Хотя встал он сегодня не рано. Он встал сегодня в 6, потом еще немножко поспал. Вот, так что вроде не должен хотеть спать. Ну, прям расхныкался сегодня на массажике. Кряхтит сейчас, походу засыпает. Едет в машине, значит, и смеется. Санька, ты смеялся, ехал. Да такой ты хорошенький. Я думала, ты уснешь. Едет, смеется. Мы сегодня, кстати, массаж сделали в шапке, потому что прохладно в кабинете. А когда там, например, ножки массируют, мы грудку укрываем, да, чтобы вот так нам не холодно было. Так, что покажу. Я сегодня не убирала никуда из дома, они стояли на веранде. А на веранде у нас холодно, надеюсь, они не сдохли. Я их хочу на следующий год все-таки оставить некоторые. И иду смотреть, распустились ли хризантемки, вот эти маленькие, октябринки, сентябринки. Скажите мне уже, как они называются, чтобы я навсегда запомнила. А то я что-то каждый раз их по-разному. Но я обычно хризантемы говорю. Так, нет, еще не распустились, но уже почти. Эти вот вообще уже почти-почти. Эти еще не скоро. И эти тоже почти. 3 цветочка будет. На том кустике будет 3 цветочка. На этом должно быть побольше. Меня попросили рассказать, как Сергей делал вот эти вот полоски в цементе. Потому что выглядят они очень красиво. Ну, знаете, если был бы просто цемент, казалось бы, знаете, как незаконченная стройка, что ли. А так красиво действительно выглядит. Он, когда залил цемент, чуть-чуть ждет, когда он подсохнет, вот прям чуть-чуть. А потом просто вот так надавливает железкой, и все. Берет железку и давит. Ну, она у него не такая небольшая, вот такая небольшая железка. Он просто вот так по очереди давит, давит, давит и рисует. Вот и весь секрет. У него железка такая изогнутая, типа крюка, и он просто ей надавливает. Он ее сам изогнул, чтобы ему удобно было вот как раз такие полоски чертить. Можно поглубже сделать, можно вот тут у нас поглубже, там у нас уже цемент чуть посильнее застыл, поглубже не получилось. Но Сергей говорит, чем глубже, тем больше пыли застревает, и лучше не сильно глубоко делать. Вот тут у нас вокруг дома он делал поглубже. Сказал, что лучше не такие глубокие делать, потому что вот, например, у нас дождь шел, в них тут лужицы иногда скапливаются. Лучше не такие глубокие. Вот эти стомки я хочу некоторые сохранить. Я хочу их переставить, наверное, в спальню на 2-й этаж, и пусть они там всю зиму растут, буду поливать. А в следующем году я уже тогда пересажу их в открытый грунт.
потому что несколько человек мне написали, что у них цветут эустомы большие, шикарные, но не в горшках, а именно в открытом грунте. Я сейчас сидела, пока Сашку кормила, зашла в телефон. И, значит, смотрю, появилось у Яндекс краткий пересказ видео на YouTube. Думаю, дай-ка попробую на своих видео посмотреть, как он там пересказывает. В общем, сначала я была в шоке о том, что, о, как классно, прикольно, можно так даже описание к видео копировать, составлять. А потом читаю дальше, а там нейросеть прям придумала половину. Написала, что я ходила за молоком, хлебом, хотя я вообще не заходила в магазин. Написала, что я гуляю на детской площадке с детьми, ну, краткий пересказ видео, а я в этот день не ходила гулять с детьми на площадку. То есть, и я даже не говорила об этом. То есть она как-то сама где-то это придумала. Я сначала, в общем, обрадовалась, а потом подумала, что за клевета такая. И реально люди же будут этим пользоваться и будут смотреть, читать, а там половина просто придумана, вообще не мое. Ты смеется. Смеется. Ты смеешься, что я руками двигаю. Лежит, смеется, я его переодела. Ты смеешься? Как я тебе вот так что сделала? Ты засмеялся, я даже не поняла. Сашка. Да. Да, смешно ему. Смешно. А тут достала кеды Никите с утра. Он тоже отказался их надевать. Не буду, неудобно, не хочу. Новые кеды. У него точно такие же на размер меньше. Он в них ходил безвылазно в прошлом году. На размер больше достала. Не буду, не хочу. Ну, это он не потому, что не хочет, а потому, что просто с утра он был не в настроении. В итоге он взял кеды свои синие с белым и вторую обувь взял. В этих, в общем, можно ходить в школе, потому что они по уставу школы, как белая подошва, темно-синие, а в тех, он говорит, они слишком спортивные, нельзя ходить. Я говорю, ну бери вторую обувь, у нас просто грязно сегодня. Вот он и взял вторую обувь, хотя от машины до школы там нет особо грязи. Ты мой сладость, да ты моя сладость. Хотел так спать и до сих пор, представляете, не спит. Вот сколько мы с массажа вернулись, он поел и развеселился, и побежал куда-то. Переодел ему комбинезон, опять комбинезон протек. Подгузник. Вот этот вот подгузник, который нам маленький, с пингвином, они оказались хорошие, они не протекают, хотя они нам маловаты. А те подгузники, которые должны быть как раз, они нам не как раз, постоянно откуда-то протекает, хотя подгузник наполовину сухой. Вот эти вот подгузники Чарнинс, они вот все в них хорошо, кроме того, что они постоянно с какого-то бока вытекают. Мне вообще это не понравилось. И резиночка тут есть. Вот в этих вот с пингвином нет резиночки, но они всю ночь продержались отлично. А эти, ну вот по чуть-чуть их надеваю, знаете, днем часа на 2 и меняю. Так нормально, будем так использовать. А вот эти отличные моми оказались. Мне очень понравились. Они нам идеально по размеру. На ночь будет идеально сидеть. В общем, тут у меня моми, тут у меня вот эти Чарнинс, тут у меня вот эти с пингвином. Сейчас пока такие. В общем, я с чего начала? Рассказ про Яндекс, краткий пересказ видео на YouTube. Не пользуйтесь этой функцией у меня во влогах. Можете в другом месте где-нибудь пользоваться, у меня во влогах не пользуйтесь, потому что она реально, эта нейросеть, придумывает то, что не было. Или, например, вот в влоге, где я заканчиваю в середине дня на купании Саши. Она пишет последние действия. Блогер пошла укладывать детей спать, пожелала хорошего дня и что-то там еще. Я никого там спать не укладывала. Ну, то есть она придумывает что-то. Может быть, я там сказала... я там сказала, что у нас все по кругу. Спать есть, спать есть. Вот на этом влог закончился. А она дальше вот продолжила мой рассказ. Придумала, как продолжить, и продолжила. То есть есть прям такие моменты, где нейросеть придумывает отдельный момент видео. То есть как я гуляю на площадке, я там не гуляла на площадке. Как я ходила в магазин за молоком, я не ходила в магазин за молоком. Я сказала, что мы сейчас пойдем за орешками в киоск. Ну вот...
какие-то такие моменты, которые не было в видео. Она сказала, что я купила футболку на Wildberries. Там, тут тоже в кратком пересказе. А я не покупала футболку, я достала, там, я говорила как раз в этом видео, что я достала футболку из старых футболок. Вот, она сказала, что я купила футболку новую на Wildberries. В общем, не верьте, пока еще не научилась. Сергей говорит, что через год будет настолько подробный и классный пересказ, что я сама буду в шоке. Ну, может быть, через год, но не сейчас. Сейчас, наверное, она только еще учится. Она — это нейросеть. Нейросеть еще только учится краткие пересказы составлять. Кто не понял, я вот про эту функцию. Это в Яндекс браузере есть такая функция. Просто бедлам. Я так не люблю, когда на кухне с утра грязно. Сначала нужно... Вот видите, появляется краткий пересказ. Достала свое платьишко. Некоторые прям вот точно совпадает и отлично пересказано. А некоторые вещи, вот прям целый, например, абзац, не похожи и совершенно что-то вот такое, что она откуда-то придумала. Она обсуждает, что хочет больше ходить и бегать, чтобы улучшить свое здоровье. А я там говорила, что хочу больше ходить, бегать я не хочу, я сказала, потому что я не умею, прям вот так даже выделила. И про здоровье я тоже не говорила, потому что я, наоборот, спросила, поможет ли это улучшить здоровье. Ну, в общем, частично верно, частично неверно. Нам прислали видео с 1 класса, как дети выступали. Вон там Миша в верхнем ряду стоит. Никита сказал, что он громче всех аплодировал. Они там сидели, смотрели. Сергей пылесосит. Я обычно робота включаю. А когда нужно что-то по-быстрому пропылесосить, то мы достаем вот этот пылесос. Я вот в этом приборчике очень часто делаю какао. Прям туда же добавляю сахар, добавляю какао, молоко и все включаю, смешиваю. Получается вот такой вот какао с вкусной пенкой. Дети тоже такое очень любят. Вернее, сначала детям начала делать, потом попробовала, мне так понравилось, что я тоже себе делаю иногда. Так, я делаю тут яблочный пирог. Рецепт очень простой. 1 яйцо, 1 стакан сахара, 1 стакан сметаны, муки. Ну, я добавляю, честно, на глаз и разрыхлитель. На глаз добавляю до состояния такой жидкой сметаны. В общем, для теста на пироги оно примерно всегда одинаковое. Вот. И сахар я кладу поменьше. В рецепте написано 1 стакан, я кладу поменьше. В общем, все это смешиваем. Еще можно яблочки порезать и прям вовнутрь теста намешать. Но я часто выкладываю яблоки сверху, а не мешаю внутри. У нас Миша выбирает яблоки сверху и вообще их не ест. Вот. А я люблю, когда яблоки внутри. Ну, в общем, чтобы под всех подстроиться, я обычно сверху кладу. Так, я все-таки решила сделать 2 пирога. Теста я просто много сделала. Один сделала без яблок, а во второй накрошила внутрь яблок. Сейчас все перемешаю. В общем, тот, что яблочный, это для меня, для Никиты. Мы едим с удовольствием. А вот этот вот для Миши. Не знаю, Степа по-разному. То ест, то не ест, у него под настроение. Ну, Степа пока еще и в садике. Это мы старших детей пораньше забираем из школы. У них, кстати, сегодня в школе театр по правилам дорожного движения. 200 рублей стоимость. Никита говорит, я не пойду, я не хочу. Я говорю, ну если не хочешь, сиди, жди Мишу просто так. Просто говорит, что каждый год этот один и тот же театр приезжает, я его уже 3 раза видел. А Мише интересно, Миша первый раз. Вот. Я смотрю, там спрашивали у Никиты в классе, кто пойдет. Там больше, чем полкласса тоже не написали, что пойдут. Не знаю, сколько там человек из их класса будет. Может, человек 10. У нас в классе, по-моему, 28 человек. Все, Бобочек проснулся, спать не хочет, а не доспал. Я его вот так вот упаковала и пойду дальше вышивать. То, что вчера вышивала, не довышивала. Так, смотрите, какие пирожки вкусные. Это яблочный, это обычный. Вот такая вот вкуснятина. Надеюсь, что нам на пару дней хватит.
ездил, забрал Мишу и Никиту из школы. В итоге Никита не пошел в театр, а Миша пошел в театр. Но у Никиты был урок вместо театра. Я так и не поняла. Сейчас спрошу, неужели половина класса пошли в театр, а половина на уроке сидели? Как-то неправильно. Сергей пошел их там фотографировать. Никита говорит, что его сфоткали, потому что он сегодня в школе их фотографировали, некоторых, только у кого была эмблема. А Никите я сегодня жилетку надела. А она с эмблемой. Вот такой красавчик. Вот я говорю, тебя на доску почета опять повесят. В прошлом году, по-моему, тоже Никита висел на доске почета. Видать, они выбирают учеников, которые с эмблемой школы. И только их фотографируют. Да, Никит? У Миши тоже жилетка с эмблемой. Никит, ты мне расскажи. Вот у вас был театр, а ты говоришь, ты был на уроке. Да, на литературе. То есть, к нам присоединился один класс. то есть кто-то был на литературе, а кто-то в театре, что ли? Да. Ничего себе. А вас много было, кто не пошел в театр? Ну, человек 7. А все остальные пошли в театр? Да. И к нам присоединился 4 А. Понятно. Ну, в общем, вот так их разделили, оказывается. А мы... Вешай также на рубашку. Никит, вот так пополам сложи и вот так вот так вот повесь. Штанишки поверху. Миша тоже вот с жилеточкой. У нас первое дело после того, как мы пришли домой, переодеваемся, да? А потом идем кушать. Никита говорит, мама, сними этих 5 роботов. А я их уже снимала. Этого тоже? Этого я давно снимала, когда мы его только собрали. Этих я тоже снимала. Мне кажется, вот этого я не снимала. Хотя, может быть, я этого просто снимала. голову там переделал. Да, а вот это новенький из тех конструкторов, которые мы взяли в магазине постоянных распродаж. Тут 4 конструктора. Или 5? 4. 4. Ну вот. Обнимашкины. Обнимашкины. Никита, была челка вчера длинная, я его постригла, мне аж непривычно самой. Я когда их стригу, мне первые пару дней я просто привыкаю к тому, как они выглядят, дети мои. Миша вчера не стригла, Миша еще нормально. Мягенько, да? Любишь свою кроватку? У меня тут постиралась очередная партия белья. В этот раз стирала все разного цвета, но добавила там куда-то салфетку для поглощения цвета. Такая есть специальная салфеточка. Когда нужно постирать разноцветное белье, всегда ее добавляю. Тогда не линяет белье сам. Детям дала задание стянуть все свое постельное белье и запихнуть в стиральную машину. Обычно я сама все делаю, стягиваю. А в этот раз сказала им. Миша говорит, а что именно? Я говорю, все. И простынку, и наволочку, и на одеяле. Что? Не, мам, я пододеяльник. имею в виду вот эту или... Одеялку оставить надо. А на чехол, который на одеялке называется пододеяльник, надо в стиральную машину. Угу, молодец. Вот, видишь, как хорошо у тебя получается. Я тут включила фильм на вечер. Называется «57 секунд». Вообще, себе включила. Ну, все смотрят, а я тут параллельно смотрю и готовлю ужин нам. Фильм называется «57 секунд». Пока довольно интересный. Такой фантастический. А я сегодня делаю тефтельки. Ну, в этот раз делаю ежики. Потому что рис сырой не варила. Будет рис торчать. Тефтельки готовы. Заливаю томатным соусом, который только что сама сделала. Так, я сделала пюрешечку сегодня на вечер. И у меня уже почти готовы ежики. Обычно делаю тефтельки, вот эти, я ежики всегда называю тефтели. Обычно тефтельки делаю без всякого гарнира, потому что там рис и так есть. Но сегодня вот еще пюрешку сделала. Пюрешку у нас больше всего любит Степа. Вот Степа может только пюрешка есть, да, Степ? Горячая, осторожно. Я смотрю, тут не душ. Вот тебе налила специально водички. Я знаю, что ты у нас все с водичкой ешь и пьешь. Любишь водичку, да? Степа с детства любит водичку. Вот когда он был такой, как Сашка,
Вон Санечка сидит. Он тоже любил водичку. Уже тогда. Проверяла Степу на сахар. Когда сама глюкометром пользовалась, Степа тоже проверяла, нормально у него сахар. Ну, а то многие написали, что если жажда, то может быть тоже предпосылки к диабету. Так, по поводу вот этого термопота расскажу. Он сильно разбрызгивает воду. Вот прям иногда очень сильно. Сейчас, наверное, вода просто закончилась. Но вот когда вода заканчивается, так вообще как будто не поймешь, что это происходит. Видите, в бутылку не попадает. Но это вода заканчивается там на дне. Вот, а когда вода полная, он все равно разбрызгивает. Не так сильно, но разбрызгивает. Сейчас надо заново поставить. Так, все нравится, но вот минус такой. И еще вот сюда большую кружку, мою вот такую большую, сложно поставить, ее надо держать. Так, мы фильм досмотрели. Вот так называется. Кто интересуется, смотрели мы на ОККО. Вот. У меня тут подписка по Сберпрайм. Мне предложили Сберпрайм за 1 рубль, что ли. Я согласилась, а оказывается, вот в этот Сберпрайм включается подписка на ОККО. То есть не отдельно, вот так получилось, что у меня есть подписка на ОККО. Все, выходим. Нормальный фильм. Ничего, так нормальный фильм, нам понравился. И музыка там просто правильная, и сюжеты такие динамичные. Хочется досмотреть до конца. Такой боевичок, триллер, как-то так. Фантастика. Вот. Нам понравился. На 1 раз точно можно посмотреть. Вот прям с удовольствием. Мы такие с Сергеем любим. Хотя дети не выдержали его. Не понравился он им. Я думала, Никите хотел понравиться. Нет, не понравился. Они все ушли. Никита там в свою комнату пошел за компьютером играть. Степа сел за мой ноутбук, там мультики смотрит. А Миша взял телефон папин, там играет сейчас, пока мы смотрели фильм. Все были по своим делам заняты. У меня спрашивали в комментариях, сколько по времени мы даем детям играть в телефон, в компьютер. Ну, час вечером мы точно даем играть, смотреть мультики. Вот обычно час-полтора, вот так. Вот сейчас 1,5 часа шел фильм, пока мы смотрели, они как раз там играли. А Сашка вот тут, да? Вот тут Сашка смотрит на игрушечки на свои. Ну, Сашку мы носили, мы с ним играли параллельно. Игрушки им интересно. В итоге у нас Миша съел 2 тефтельки, Степа съел и тефтельку, и пюрешку, а Никита съел только пюрешку с огурцами, тефтель не захотел есть. Вот так, все по-разному у нас едят. Тефтели почти все съели, а пюрешку вот половина. Это я вам показываю, чтобы вы понимали, сколько мы едим. Мы немного едим. Вот ужин я сделала, у нас даже осталось. Хотя вроде немного сделала, маленькую сковородочку тефтелек. Самую маленькую, мне кажется, сковородку сделала. Я сейчас еще очень много фарша оставила. Я сейчас наделаю тефтели и заморожу просто. И также потом быстро буду готовить. Смотрите, какой классный увлажнитель воздуха у меня теперь стоит в спальне. Это из того же магазина Bauhaus, как и капучинатор, который я вам показывала у себя. Вы знаете, я в спальне у себя люблю очень зажигать свечки перед сном. А вот тут получается такой, знаете, целый мини-камин. Очень уютно выглядит. К спальне отлично подходит. Ну, в принципе, он черного цвета, поэтому подойдет вообще в любой интерьер и выполняет функцию такого ночника. Но самое главное, это, конечно, увлажнение. Плюс он выступает как аромадиффузор. Если туда добавить небольшое количество аромамасел, то получается еще и приятный аромат по всей комнате. Я туда сегодня добавила аромат апельсина. У меня есть аромамасла. У меня вообще их немного, 3 всего. Но вот сегодня выбрала апельсиновый. Сейчас нам после болезни особо актуально, чтобы увлажнитель постоянно был включен. Но вы знаете, я уже не раз показывала, что у нас есть увлажнители практически в каждой комнате. Мы постоянно ими пользуемся, потому что воздух у нас сухой. И когда воздух сухой, мы начинаем чаще болеть. Ну а дизайн его, вот этот внешний вид, мне очень нравится. Здесь 7 цветов, но я вот фиксирую в основном вот на этом цвете оранжевом, потому что он очень красиво выглядит, как настоящий огонь. Сам этот ночник очень маленький, компактный. Я его сначала ставила рядом с ноутбуком, но потом все-таки переместила вот сюда в спальню, и он постоянно у меня тут работает. Если здесь заканчивается вода, то он автоматически выключается. Вода наливается вот в это отделение,
потом просто закрывается крышкой и продолжает дальше работать. Кабель здесь USB, и благодаря этому его можно подключить и к ноутбуку, и можно даже просто через Powerbank запускать. Конечно, воздух, когда увлажненный, он намного приятнее, дышится сразу легче. Ну и то, что это выглядит все вот так вот классно, стильно, мне очень нравится. Если вы хотите себе такой же увлажнитель, я вам ссылочку в описании к этому видео оставлю. Выглядит он действительно очень красивый, уютный, но и в то же время стильно.